Добрый день. Привет, Людь. Привет. Классно выглядишь. Спасибо. Вы точно меня преследуете. Здрасте. Здрасте. Вы знакомы, да? Да, в поезде вместе ехали. Товарищ майор всю дорогу пил минералку. Минералки? Нет, пивка для начала. Никто же не против? Нет. Угу, хорошее начало дня. Люд, а как вы съездили-то? Как твой Тёмка? Да нормально, только ему в поезде кто-то шоколадку дал, обсыпало всего. Он дома с аллергией лежит. Какой ужас, кошмар. Ай-яй-яй.